Сегодня мы видим некоторую расслабленность. Расслабились прежде всего в трудовых коллективах, говорят в Роспотребнадзоре. Каждый второй заболевший коронавирусом сотрудник предприятий. Проверка прошла в 127 организациях, в 83 выявили нарушение санитарного режима. Сегодня нужно максимально все-таки ограничить контакты по работе, все совещания перевести на онлайн-режимы. И, что важно, исключить различного рода посиделки на работах. Как отмечают в ведомстве, холоднее всех к своему здоровью относится молодежь. Мол, иммунитет крепкий, вот и гуляет с друзьями в клубе или на дискотеке. При этом каждый третий заболевший в возрасте до 39 лет. Напоминаю, что данные заведения на сегодня пока к функционированию не разрешены, они находятся под запретом. Таким образом, часть каких-то учреждений, возможно, работают нелегально, и мы все факты передаем в органы полиции для контроля. Коронавирус обнаружили в образовательных учреждениях. Москва уже точно переходит на дистант. В Татарстане об этом пока речь не идет, хотя с начала учебного года 63 случая ковид среди учеников, студентов и педагогов. А симптомами ОРВИ от уроков отстранили более 5000 учеников. Поликлиники переполнены. Сюда идут с малейшими подозрениями на любую инфекцию. И от этого у нас значительно увеличилось количество звонков в поликлинику с вызовом на дом. У нас действительно увеличились количество людей, которые приходят в поликлинику. Некоторые организации уже начинают отменять массовые мероприятия или переходить на частичную дистанционку. Так принесен фестиваль рабочей молодежи «Бизнес-Заман». КАИК и ГМУ заявили о ряде ограничительных мер. Закрыт Дендрарий и Раивский монастырь. Вот так сейчас выглядит место крупнейшего паломничества без туристов. Ужесточен контроль за соблюдением масочного режима и в общественном транспорте. А подходя к станции метро, главное подготовить не только деньги за проезд, но и маску. Уже за этой дверью начинает действовать масочный режим. Роспотребнадзор призывает позаботиться о здоровье своем и близких. Причем носить маску недостаточно. Важно и правильно ее надевать. Так, за месяц в Казанском метро выявлено уже 4000 нарушений. 14 дел передано полиции. Осталось буквально чуть-чуть. Ну вышел бы на улицу, снял бы там спокойно. Это же дурной пример просто. Один, пожалуйста. Маску я и не снимала, если честно. Я даже не слышала, что были сняты ограничения по маске. Не хочу никого заражать, если я ласопластмой. Уважаемые пассажиры, в целях профилактики распространения вирусных заболеваний. Контроль в вагонах. Здесь работают специальные группы. Ежедневно дезинфекция всех поверхностей. Дезинфекция проводится, соответственно, регулярно, записи в журнале. Значит, на входах у нас антисептики. Подвижной состав тоже обрабатывается в ночное время на местах стоянки. Однако есть случаи, когда пассажиры, ссылаясь на свое конституционное право, отказываются надевать маски, нарушая при этом права других. Конституционное право на сегодня не причинить вред здоровью окружающим. Это записано в Конституции. В республике возобновили дезинфекцию в подъездах многоэтажек. Сейчас эта работа идет каждый день. Ежедневная дезинфекция занимает примерно час на подъезд. И я считаю, что это эффективно. Ситуация в республике напряженная. В России она еще сложнее. Как сегодня сообщил Минздрав страны, каждый 10-й пациент с ковид в тяжелом состоянии. Юлия Муратова, Ренат Сафин, ТНВ, Казань. Көтелмәгән кунак көттөреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була. Наша рука помощи вашему бизнесу. Антикризисные предложения. Телефон 843 5 705 100.